26 января проводится акция Фри Савченко. И сейчас я в центре Торонто, возле российского консульства, где собралось очень много людей с украинскими флагами, и не только украинскими, грузинскими, польскими, и даже российскими. И здесь люди поддерживают Украину, поддерживают Надежду Савченко. Всех нас это очень тронуло, когда начался Майдан второй. Особенно мы все переживали и помогали Майдану, Отсюда как могли, когда началась эта история с Крымом, с этим голосованием, я как крымчанин, меня это особо сильно тронуло. Я с тех пор как бы, не знаю, я просто живу этим, например. У меня мама в Крыму, у меня друзья в Крыму. Я знаю, что то, что рассказывает российская пресса, рассказывала про Крым, оно не соответствует действительности во многом, чуть ли не во всем. То есть это ложь. И очень много татарской комьюнити помогает, и грузинской комьюнити, и украинской комьюнити очень большая. Чем помогаем? По-разному. Сбор средств происходит постоянно. Средства не то, что... Где-то помогает украинской комьюнити финансово кому-то. Но большей частью покупается что-то здесь, отправляется уже... да, спасибо. Отправляются целевыми, целевым, целевые средства уже либо это лекарство, либо это а, книга -читалки, Вот были на 100 тысяч долларов а, получены. А связь держите между, вот, в Украине, с кем вы связь держите? Кто вам информацию дает? Какой у вас источник? Вот, что нужно именно для армии? Очень, очень, много, очень много волонтеров. Очень много волонтеров, с которыми мы общаемся. Оттуда. Волонтеров с Украины. И очень много источников. Сразу. Поэтому это, нет, это не один источник. Конечно, конечно. Нас очень много здесь и много знакомых. Все, все с разных городов. У всех свои источники. То есть это как бы взвешивается, принимается решение, кому, кому надо сейчас больше. Да? Допустим, когда были первые бои, ну, Нужны были лекарства для остановки а, крови, препараты для остановки, селакс этот. Вот. Целенаправленно собирали деньги на селакс и закупали, отправляли туда этот селакс. Вот. А, собираем а, одежду для теплую одежду, донейшн для детей, для тех же сирот, которые были вывезены из Луганской, из Донецкой области, в Чернигове, в Одесской области. Теплую одежду отправляли туда, теплую одежду для военных собирали, тоже отправляли и еще сейчас отправляем. Что вы хотите им пожелать? Пережить это все, победить терпение и веры, и мы поможем, чем сможем, конечно. Спасибо полки не той во. Слава Путин, слава Путин, слава Путин, не той во. Ходила сына палала, ходила на пала. Как долго вы живете в Канаде и почему вы здесь стоите сегодня? Я родился в Москве и приехал в Канаду лет 10 назад. То есть я еще гражданин России даже. Но я пришел сюда, чтобы поддержать Украину, потому что Путин, грубо говоря, захватив власть в России пытается уже захватывать другие государства. Также я пришел поддержать надежду Савченко, которая является политическим заключенным, э, так как понятное дело, что ее держат э, в тюрьме абсолютно э, без, не, без закона, и <соценно> <соценно> это просто, это аналогично терроризму, когда террористы похищают людей за выкуп. Также и тут. Путин похищает э, людей, чтобы для своих политических целей, для запугивания других. Да, я бы хотел сказать, что э, на самом деле в России есть много достаточно нормальных людей, много русских людей за границей, которые тоже поддерживают Украину и тоже против Путина. И э, я как бы хочу, чтобы этот конфликт не, переро, не, перер, не перерос в национальный конфликт, а чтобы люди понимали, что... Нормальные люди они везде нормальные люди, а преступники они везде преступники. Я как русский мне стыдно за российское правительство. Я поддерживаю тех людей, независимо от национальности, которые за честное правовое государство, которое против авторитарного и агрессивного правительства. Всі мої знайомі, кожна зарплата, все, що вони раніше там відкладали, вони все віддають на Україну, справжні патріоти. І я знаю, що дуже багато великих таких і банків, наприклад, тут є кредитова спілка «Будучність», вони весь час збирають, навіть відкривають окремі рахунки, що люди кожного місяця з свого чеку можуть туди віддавати гроші. Тобто я думаю, що точну суму сказати важко, але я думаю, що вимірюється. В сотнях тисяч доларів хочеться насамперед сказати, що вони справжні, справжні молодці, що серцем ми завжди з ними, і кожен відчуває обов'язок їм допомогти. Кожен справжній би ми не були. Бажаємо їм триматися, і ми віримо, що Бог з нами, з нами правда, і ми переможемо ту москальську тварюку.